Всем доброе утречко. Представляете, завтрак готовила сейчас Сергей. С каких батут улетел. Смотрите, у нас там батут улетел. Реально. Вот это дела. Хорошо, что не на солнечной панели, на Сережкиной. Вот так. Надо, в общем, с него стягивать уже эту поверхность. Ее убирать, чтобы он не был как парус, не стоял там. А он же у нас был чем-то придавлен. Мы же его то ли кирпичами, то ли прикапывали. Я уже не помню почему. Но он у нас стоял нормально. Нам в первый же день, когда мы его поставили, люди сказали, что придавите или прибейте, а то улетит. И мы там его чем-то приделали. Может, Сергей это убрал? Обратно ставит. Вот так. Стёпка тут наблюдает. Сейчас мы завтрак сделаем, позавтракаем, а потом, наверное, на улицу пойду. Прогуляюсь, можно так сказать. И буду стягивать вот эту вот сетку с батута сама. Потому что Сергею сейчас некогда, он там работает. Попробую вместе с детьми ее аккуратно стянуть и уберем ее тогда на зиму, чтобы она там... Я тоже. Ты тоже пойдешь? Будешь помогать? Ну, хорошо. Никита сейчас с веранды принес свой стакан с кристаллами. Смотрите, по стенкам какие кристаллы образовались. Ты тоже хочешь посмотреть? Вот, смотри. И он этот стаканчик сейчас слил, и на дне были вот такие вот кристаллы. Смотрите, какие интересные. А мне хочу еще кристалл. Еще хочешь кристаллы? Ну, надо Они не растают? делать. Я не знаю, растает или не растает. Хочу Можно еще. ли их в воду опускать или нельзя? Ну, интересная штука получилась. Да, Никит. Я даже можно не знаю, сразу... можно их трогать или нет. можно сразу два Чё, два? кристалла сделать? Возможно, можно в 2 стаканах. А я здесь делаю банановые вафли. У нас 2 банана было, которые срочно нужно было спасать. Они уже почернели. Поэтому делаю банановые вафли. Их никто не захотел, эти 2 банана есть просто так. Да, ты хочешь такой банан? У меня еще один там остался, смотри. Вот, хочешь? Будешь ням-ням? Говорит, я хочу. Вот такой вот, в общем, был банан. Один пустила в вафли. Внутри он белый. Вафли банановые. Сейчас буду. В общем, Никита вдохновился своим первым кристаллом. Решил еще какой-нибудь сделать. На самом деле этот набор нам дарила моя мама еще, когда Никите было 7 лет. На день рождения на 7 лет. И тогда мы с Никитой начали что-то делать, но Никита был безответственный. Ему, знаете, было интересно все покидать, а потом он за этим не следил и так далее. И мы убрали просто этот набор весь. Решили, что ему рановато. И вот через год достали, сейчас ему реально интересно стало. Но тогда, в первый раз, когда не достали, они 2 какие-то баночки вылили полностью. Я уж не знаю, хватит ли у Никиты всех ингредиентов для того, чтобы еще какой-нибудь кристалл сделать. О, прозрачный кристалл. Хочу прозрачный, из лимоновой кислоты, вот. Лимонной. Лимонной кислоты. А там у тебя все остальные ингредиенты есть? Потому что вот я говорю, вы какие-то 2 баночки полностью использовали, и я выкидывала их. Стаканчик с водой, из пакета с лимонной кислотой. И все есть тут. 50 этих и так далее. Ну, Всё. отлично. Будешь Я делать. хочу... Спаньбол. Ладно, я так понимаю, вафлями некуда выгружать, весь стол занят. Карри. Вот такие вот вафельки у меня здесь получаются. В общем, я сделала сейчас уже 3-ю партию. И после этой 3-й партии на тарелке пусто. Я не успеваю их делать, как они поедаются. Вкусно, Никит? Никита ждет, стоит уже еще, чтобы взять. Я никогда не могу набрать полную тарелку вафель, потому что вот они их сразу берут, сразу съедают. И они получаются, смотрите, какие тоненькие, вкусные.
Вот Сергей в прошлый раз что-то не так сделал, потому что у него толстые были. А эти, они, знаете, такие хрустящие-хрустящие. Они, во-первых, невесомые, очень легкие. Во-вторых, очень хрустящие. Ну, в общем, мне очень нравятся эти вафли. Я уже много раз говорила, не перестаю говорить. У нас сегодня на улице солнечно, но очень сильный ветер. Вот поэтому и батут унесло у нас. Смотрите, как провода трясутся. Вообще жуть. А Никита вышел сюда на веранду, химичит здесь. Мы просто кипяток остужали, здесь прохладно. И нужно кристаллы сами делать в прохладном месте. Никитка тут высыпает, что-то мешает. Никит, холодно. Ты что, в носках? Надень хотя бы, вот тапочки стоят. Мамина. Ты на диван залез. Ветер, конечно, прям жуткий на улице. Смотрите, как батут сильно погнуло. Вот он на бок перевернулся, вот эти вот согнулись. И Сергей говорит, ножка вроде одна тоже согнулась. Нужно будет потом как-то выпрямлять. Это что-то все непонятно. Но сегодня надо выйти и снять вот эту вот сетку, на которой прыгают. Она как раз высохлась на солнышке. Мам, представляешь, я высыпала лимонную кислоту, вся банка была белая, а хорошо осталось. Как обычно. Прозрачная? Но она растворилась. Что, Степ? Хи. Говорит, что, Степ? Он говорит, хи. Чё? Не ходи сюда босиком, холодно. Бегайте? Ну, бегайте, идите. Так, я сняла сейчас уже 6-ю партию, и вот я более-менее могу ее снять, потому что все остальные партии просто улетали. Это 6-я, дети, походу, уже наелись, и там последняя у меня 7-я. Кушай, Биш, кушай. В общем, даже 6-я улетает. Да, боже мой, расстроился. Знаете, из-за чего расстроился этот малыш? Из-за того, что Миша с ним не играет. Он ушел наверх, а он хотел с ним побегать. Степ, да подойди ты к Мише и скажи, Миша, давай побегаем вместе. Вот моя последняя, 7-я партия. Ой, Степка как громко кричит, Миша зовет. Теперь я могу поесть, тоже сделаю себе кофе. Кстати, вот сейчас коробку убираем обратно. Обратила внимание, написано 8+. Вот Никите 8 исполнилось, и он теперь нормально все это хорошо делает, адекватно. Так что вот реальный возраст написан на коробке. В 7 лет все-таки ему еще рановато было, хотя тоже было интересно. Ну просто в 7 лет вместо него делал папа это. Принес литературное чтение. Никите задали на выходные выучить. Сейчас покажу, какой стих. Вот, стишок «Путаница». Он вроде детский, легкий, но нужно выучить его весь. А он вот, смотрите, какой. Ну, то есть это всего один стих. Представляете? Сколько тут? Никит, сколько выучил из него? Половина, да, наверное? 9. Замяукали котята. Надоело мяукать. Мы хотим как поросята хрюкать. А за ними и утята. Не желаем больше крякать. Мы хотим как лягушата квакать. Свинки. Замяукали. Мяу-мяу. Уточки. Захрюкали. Заквакали. Заквакали. Ква-ква-ква. Воробушек. Прискакал и коровой замычал. Му. Угу. Прибежал медведь. И давай реветь. Кукареку. И кукушка на суку. Не хочу кричать ку-ку. Я собаку. Залаю. Гав-гав-гав. Только заинька. Был панька. Не мяукал и не хрюкал. Под капустой лежал. Позачу потал. И зверюшек. Неразумных уговаривал. Мне сейчас доставка вот с Озон пришла. Здесь шампунь и бальзам. Новая какая-то фирма. Я такой еще никогда не пользовалась. Это мне прислали на обзор в Инстаграм. Представляете, не на YouTube попросили обзор сделать, а в Инстаграм. Ну, естественно, я на YouTube тоже сделаю, потому что, ну, мне хочется отзыв оставить, посмотреть. Это восстанавливающий бальзам для волос с маслами лемонграсса и вербены и такой же шампунь. Натуральный, бессульфатный, восстанавливающий шампунь. Большие прям упаковки, по пол-литра. Такие вот классные.
В общем, буду пользоваться, отзыв оставлю. Мне чисто их прислали, попросили заказать на Озон, прислали для честного отзыва. Я оставлю обязательно отзыв. Я сейчас распаковала, вот бальзам хорошо вышел, а шампунь отлично, то что дополнительно есть вот такая вот упаковочка, потому что шампунь, видать, нажался, и вот немножечко и пакет, и упаковка испачканы. Ну, ничего страшного, много-то не вылилось, но плюс то, что это упаковано дополнительно вот в такой пакетик. Слушайте, а вот он разлился, и запах сразу идет, пахнет очень вкусно. Пахнет, наверное, как раз-таки лимонграссом, потому что такой какой-то цитрусовый аромат. А я знаю, что это растение очень сильно пахнет лимоном. Ну вот, очень, правда, приятно пахнет. Я уже рада, я очень люблю шампуни, которые хорошо пахнут. Так, а у Никитки тут новая армия, отряд. Кого? Рассказывай, кто это? Это мобы из Майнкрафта. Из Майнкрафта? Это Алекс, Угу. это Лизун, это Пиглин, Свинозомби, Ифрит, Гаст, Эндермен и Визер. Здорово. Сегодня слепил. Да, вот эти все из ада. А еще что там есть, кроме ада? Ну, есть обычное измерение, ад, и еще Эндермир. Эндермир с драконом. Я сегодня на обед делаю суп грибной. И в этот раз сначала отложу Мише, а потом добавлю морковку. Потому что вот он реально с морковкой что-то в последнее время ничего не ест. Грибы у меня уже были пережаренные, замороженные в морозилке. Я просто их достала, туда кинула. Но у меня, кстати, дети грибы в основном выбирают, не едят. Миша иногда, вот знаете, по желанию. Иногда может прям съесть с удовольствием, а иногда, наоборот, говорит: фу, убей, не буду. Вот, не поймешь, не предугадаешь. Картошечка. В общем, куриный грибной супчик. Сейчас еще добавлю туда макарошки. Кстати, хочу добавить вермишельку вот такую. И смешать ее с отрубной вермишелью. У меня она есть, я ее по чуть-чуть добавляю в супы, чтобы они ее особо не замечали. Она просто другого цвета, коричневого. Сейчас покажу. Вот такая. Вот такая она. И я ее периодически смешиваю именно в супах, и они ее съедают. Просто им она так не понравилась, детям. А когда она смешанная, они ее едят. Я, значит, сижу здесь, влог монтирую, а они там бегают, зарядку делают. Друг за другом. Папа у них во главе. Он им показывает, как бегать надо, а они за ним повторяют. Сейчас вот тут пробегали, такие: привет, мама, вокруг стула оббежали. Побежали все дальше, как утята. Такие забавные. Привет. У них там по времени. Сергей говорит: еще минутку бегаем. Тренируют, в общем, пацанов вечером, перед сном. Я сейчас волосы распустила, читаю, сижу комментарии по поводу волос моих, спрашивают, перестали ли они сыпаться. Да, у меня перестали. Сейчас подойду, раскладывайте там. Играть будем сейчас. Они у меня перестали сыпаться. Вот они у меня как сейчас выглядят. Это я косичку распустила сейчас. Перестали сыпаться, но от чего? Что помогло, я не знаю. Ну что такое? Бегать еще хочешь, да? Бегать. Ну сейчас наверх пойдем побегаем с тобой, ладно, Миш? Нет. Ты с папой хочешь бегать, да? Но папа сейчас устал уже. Вот. В общем, волосы сыпаться перестали. Почему перестали сыпаться, я не могу подсказать, потому что я много что использовала. Я и масочки делала, и расческу новую купила, которая вот специальная, чтобы мокрые волосы расчесывать. И бальзам поменяла, и шампуни для восстановления использовала. В общем, что именно помогло, не знаю. Но в любом случае я их еще немножко постригла. Бегать, ты же мой сладкий. Я не бегаю с тобой, я не хочу бегать. Ну, не нажимай, пожалуйста, обновление идет. Ты хочешь так Мишку? Ну возьми Мишку, я потом его обновлю.
специально забрала Мишку, чтобы обновить. Степа не дает. Им нельзя пользоваться, пока он обновляется. А у нас он так давно не обновлялся, что он долго обновляется. И, в общем, не дает Степа ему обновиться. Я его с весны не обновляла. И так не могу обновить, потому что каждый раз, когда включаю обновление, кто-то его берет, ну, видит, я его взяла, другой тоже видит, и просто он не получается его обновить. Вот сейчас Степа просто нажал кнопочку, ушел. В общем, Мишка сейчас сказку рассказывает, Степе он особо уже не нужен, Степа уже ушел наверх, вернулся. Ну, ему просто хотелось нажать кнопочку. А из-за того, что он нажал кнопочку, все обновление прервалось. И так у нас постоянно происходит. Не могу обновить. Я уже, если честно, даже думала, что может быть какая-то проблема в самом Мишке, потому что он реально очень долго обновляется и так и не обновляется. Ну, может быть, ну 5-10 минут он у нас стоит, и обновление что-то не загружается. Нравится твой Мишка? Что там? Это этикеточка. А вот это надо застегнуть. Срезать не надо. Нет, не надо резать ничего. Нет, это этикетка доказывает, что он настоящий. Вдруг по гарантии нужно будет его сдавать. Наверх пойдем. Так, мне тут уже разложили. Тут у нас какой-то домик опять. Степа, небось, сделал. А там у нас, походу, пикник из простынки и полотенец. Мама, тебе 3 слова. 3С? Ничего себе. Переход. Не, нормально, нормально. Я люблю такие слова. Миша придумал слово комар. Никита придумал слово нора. Но. Теперь мой ход. Кстати, шарик так и висит. Вон он. Какой классный. Он маленький. Маленький? Степа говорит, маленький шарик стал. Нормальный шарик. Висит отлично. Знаете, что у нас Миш научился говорить? Ну-ка, Миш, скажи. Дар, говорит. Дар. Молодец, Мишань. У Мишки прям большой прогресс. Он быстрее, мне кажется, чем я научится говорить полностью. Я там с Никитой играю в словодел. Заодно тут Степку купали, Мишу искупала, Степку купала. Вернее, не искупала, а голову помыла. Так что они сами моются, я им только голову мою. А он пока там слово придумывает. Там папа присоединился, там Сергей тоже себе слово придумывает, Никитка слово придумывает. А я пока тут всем голову успела помыть. Вообще игра просто долгая очень. Ничего. Вверх, еще раз посмотри. Вот, вверх. Вот он, Мишка. Да, мой сладкий мальчик. Подожди, еще раз посмотри. Вот, молодец, молодец. Хорошо. О, что у нас есть? Все, можешь вытереть. Не-не-не, лицо можешь вытереть. Ты хочешь волосы, что ли, вытереть? Кудряха. Так, пока меня не было, Никита тут придумал слово «туча». Аж на 33 балла. Ничего себе, Никит. Вообще, Никита, мне кажется, чемпион по этой игре. Он придумал слово «подлива». Ягуар. Туча, а туча вот на красную аж попала, а красная это означает все слово умножается на 3. Представляешь, если бы не было красной, получилось бы 11 всего. Угу. А так 33. Я 2 звездочки. Представляете, Сергей сейчас придумал слово «жмых». «ы» и «х» это самые дорогие буквы. Не самые, но это все. Ну, одни из самых дорогих букв. И плюс тут еще красненькая точка означает все слово на 3 умножается. И на «ж» синенькая точка означает эта буква на 2 умножается. Еще и на 2 умножается? Да. Вот, «Ж» это 14. Это не 60. 15, 16. Х это 5, 25, 70. Никита первый посчитал правильно. 75 очков за одно слово. 75 очков за одно слово. Да это вообще невозможно. Это 2 звезды. Я хотела, кстати, это место занять, но я хожу через одного человека. Никита сейчас ходит. Ходи, Никита.